что связывает сухопутный южный край с Заполярьем. С какой целью Ставропольская делегация отправилась на Кольский полуостров? Что узнали и какие морские посвящения прошли ставропольцы во время путешествия на север? Бухта Ягельная – пункт базирования атомных подводных крейсеров Северного флота России. Ракетную палубу можно назвать надводной частью атомного подводного крейсера. Его общие размеры порядка 170 в длину и 13 метров в ширину. Сами подводники называют его семиэтажным домом с шестью подъездами. Чтобы зайти в бухту Ягельную, где располагается гарнизон, подлодке требуется совершить 9 поворотов. Причем почти половина из них под прямым углом. Но виртуозно провести субмарину к причалу столицы подводного флота экипажам не составляет труда. Помогает солидный опыт. Уже на борту подводного крейсера Владимир Мономах Ставропольцев встретил заместитель командира атомной подлодкой. Константин Мельничук сам впервые ступил на палубу субмарины еще в 2002 году. Те ощущения, рассказывает подводник, сохранились в памяти навсегда. А гордость за родину и за профессию приумножается с каждым годом. Профессия специфическая, военнослужащий должен обладать глубокими знаниями своей специальности. Любой человек сначала адаптируется к нашим условиям, потом мы ему помогаем, обучаем, с чему не знает. И он становится настоящим профессионалом своего дела. С непривычки в недрах атомохода очень легко заплутать. Делегатам приходилось перелезать через переборки, спускаться по крутым лесенкам и пробираться между многочисленными приборами. Пройдя испытания на ловкость, им удалось увидеть своими глазами мир подводной лодки. Но вот показать многое на большом экране непозволительно. Все та же военная тайна. В этом отсеке подводной лодки есть и жилые помещения. Их называют каюты. Места здесь не очень много. Давайте посмотрим, как живут подводники. Экскурсия по действующей атомной подлодке получилась впечатляющей. Тем более, что Владимир Мономах, так называется субмарина, вскоре отправляется в долгий поход. В быту моряки-подводники называют его автономкой. Длительность такого выхода экипажа в море может длиться до 90 суток, то есть 3 месяца. Тем интереснее было встретить на субмарине выходца из Ставропольского края. Николай родом из Буденновска. На Северном флоте вот уже два года. В его послужном списке есть служба на Камчатке и во Владивостоке. Поэтому встреча с земляками на глубине 10 метров и за тысячи километров от дома оказался очень рад. Когда узнал, что ставропольчане приезжают, довольно-таки неожиданно. Ну, можно сказать, часть родины приехала. Очень приятно видеть. Перед большими морями, которые нас ожидают. Очень на душе аж полегчало. Поначалу здесь ну, было непривычно довольно-таки. Природа та же, море холодное. Ну, Как-то было не по себе, когда я сюда приехал первый раз. Сейчас нормально, привык. Но уже и холод, не холод. И на родину приезжаешь уже жарковато и Да здесь все не такое, как в Ставрополье. Здесь холодно, там тепло. кто привыкли, бывало и хуже. Даже в надводном положении большая часть субмарины остается под водой, а значит делегаты, побывавшие на ее борту, тоже могут называться подводниками. Правда только после особого морского ритуала. Сначала командир по громкой связи объявляет имя очередного гостя, который затем, согласно традиции, проходит испытание. У всех равные условия. Все, пожалуйста. Так вот, потому у нас Документ, поздравляю. Спасибо. Вот, поэтому предлагаю фотографию на память. Вот такая она традиция посвящения в подводнике. Выпить морской воды прямо из плафона и поцеловать кувалду. Чем дольше ставропольцы находились на Кольском полуострове, тем больше впитывали знаний о Северном флоте. Но восторгаясь мощью техники, осматривая боевые корабли, южане не забывали и о важнейшей миссии, с которой приехали в Заполярье. Поздравить моряков с Днем военно-морского флота и саму подшефную дивизию с 55-летием. А на праздники принято дарить подарки. Вот и ставропольские меценаты, руководители проекта «На волне патриотизма» и представители правительства края подготовили военнослужащим по-настоящему щедрые сюрпризы. Теперь службу на берегу военным немного упростит разнообразная оргтехника. Особо отличившимся мореходам достались памятные подарки – а передвигаться по суше так же быстро и маневренно, как под водой, морякам поможет новый микроавтобус. Позвольте от имени губернатора Ставропольского края Владимира, Владимира Владимировича, правительства Ставропольского края и от всей нашей делегации поздравить вас с Днем военно-морского флота от 31-й дивизии атомных подводных лодок с 55-летием со дня ее образования. Юные делегаты Ставрополя тоже приехали не с пустыми руками. Для всех моряков-подводников и их семей коллектив подготовил теплый южный подарок, который вложил частичку своей непосредственной детской души. На протяжении двух дней своими выступлениями талантливые ребята согревали сердца североморцев своими песнями. Такие шевские, да еще и дружеские связи, действительно, водой не разольешь. Но есть у проекта под руководством губернатора Ставрополя и еще одна стратегическая цель. С ее достижением как раз успешно справляются подводники Северного флота. Но если на заре развития шевских связей прежде всего они были основаны на экономической, финансовой помощи регионов флоту, то сейчас вектор смещается в сторону дружеских отношений, в сторону военно-патриотического воспитания молодежи. Сегодня же мы с благодарностью вспоминаем это. Это время с благодарностью относимся к тем делам, которые родились почти 20 лет назад. И сегодня мы, по возможности, отдаем долг за то за те добрые дела и начинания, которые были сделаны со стороны Ставрополья. Отличительные особенности Ставропольской краевой делегации с удовольствием отмечают заслуженные представители морской авиации. Большинство приезжают, рассказывает Александр Отрощенко. Поздравляют, говорят слова, дарят подарки и уезжают. А это совсем иная особенная делегация. К ней всегда приезжает много детей, которые действительно, мы видим у них блеск в глазах, которые, когда видят подводные лодки, подводные корабли, авиацию, они действительно с огромным любопытством, с любовью смотрят, видят нашу, хотя и нелегкую службу, но тем не менее многие из них потом поступают в училище. Вот в этом году мне отрадно было слышать, что многие ставропольские ребята, мальчишки поступили именно в военно-морские училища. с подводниками и поездка на берега кольского залива это значительный вклад в дело военно-патриотического воспитания молодежи закрепить который можно продемонстрировав всю мощь и великолепие флота на параде в честь дня вмф в этот раз погода не подвела парад в честь дня военно-морского флота команда швартовая отдать Курс Нортвест, и идти полным ходом Дорогая, не стоит рыдать Мы вернемся домой из похода А пока наш корабль в пути Словно в бой рвутся в море машины Нам охрану границы нести это долг моряка и мужчины. После таких ярких и ощутимых примеров, уверены и ставропольцы, и североморцы, к сегодняшнему поколению приходит понимание, что родину нельзя защищать только с 9 до 18. И молодежь будет способна достойно продолжить славные традиции российского флота и надежно защитить морские рубежи Отечества. Безусловно, многие приехали сюда первый раз и... Ощутив Мощь и силу подводного флота и ракетно-ядерного компонента нашей державы. Безусловно, люди проникаются этим чувством. Чувством ответственности, наверное, за то дело, которое мы делаем. Восхищение теми силами, которые на самом деле у нашей державы на сегодняшний день сохранились. Потому что одно дело читать об этом в газетах, в книгах, видеть по телевизору и совсем другое ощутить на себе, увидеть своими глазами. Возможно, выразил свое мнение Анатолий Коваленко, к названию подразделения добавится еще одно слово, которое еще больше объединит Ставрополье с Северным флотом, гарнизоном Гаджиева и 31-й краснознаменной дивизией атомных подводных крейсеров. Мы как являемся одним экипажем. Экипаж подводной лодки экипаж Ставропольского края. Это один экипаж. Экипаж краснознаменной 31-й Ставропольской дивизии. Я хочу пожелать всем гостям, кто приезжал, а в их лице всему Ставропольскому краю процветания, благополучия, работы на благо нашей Российской Федерации, патриотизма, воспитания подрастающего поколения – Потому что работа с подрастающим поколением это работа на наше будущее, на будущее нашей Российской Федерации. Я хочу поблагодарить губернатора Ставропольского края Владимира, Владимира Владимировича, всех жителей Ставропольского края, за ту поддержку, которую оказывает нашей дивизии и словом, и делом. Ребята, вернувшиеся из-за поляри, теперь твердо уверены в силе своей страны, на страже которой стоят доблестные моряки и в том, что российский военно-морской флот не подведет. Какие эмоции выразились с собой? Просто вообще это не... непередаваемо. Мы в восторге от этой поездки. Нам все очень понравилось. А как выступила? Отлично. Отлично! Там столько было людей, они так нас поддерживали. Это просто эмоции, и мы очень рады. Северный флот, флот прекрасно. Кучу впечатлений. Это невероятно просто такая мощь охраняет наши морские границы. Мы под впечатлением все. Это, конечно, не каждому уж дано побывать на атомной подводной лодке. Очень-очень впечатли... впечатлительно. Как выступили? Очень хорошо. Все нас поддерживали. Зал просто ликовал. Ну, там не зал был, там мы на улице выступали. Самое яркое впечатление от, ä, путешествия? Атомная подводная лодка. Кто-нибудь из вас решил дальше связать, стать военным? Ну, наверное, решил. Скорее всего, я не знаю, точно все или нет. Вот, наверное, я. А пока наш корабль в пути, Как из боя выходят машины, Мы охрану границы несем. Это долг моряка и мужчины. Мы охрану границы несем. Это долг моряка и мужчины.